Оксана Коваленко, город Николаев. Город песочный. К нам в окна месяц глазами незрячими пялится. В две стальные полоски губы его источены. Мы давно с тобой, милый, покрыты ветвями, росточками, и давно мы не старимся. Смыты волной наши мысли суетные, зряшные, и прибой лежит ставни умершего града песочного. Мне вчера снились крабы, малюточки, деточки в лодочке. Тебе счастье муляжное. Нити нашей веревочки в воду морскую опущены. Время нас цедит, а мы пьем водицу соленую. Этот город зыбучий кишит телами влюбленными. Души ищут отдушины. Мы на дно не уйдем. Мы не станем дремучими рыбами. Мы не станем летучими птицами звонкоголосыми. Только счастье на гребне, нагие, прозрачные, босые, ловим глазами раскрытыми, ртами разверстыми. Мой болезный визави в меня глядит тревожно и фальшивит, пока я храм свой строю на крови, неся себя как знамя или вывих, и тело в бурых пятнах перевязь, еще не белый флаг, коль не добито. В нем ноет по артериям змеясь, как конский волос, кем-то там зашитый, несбыточный, нездешний новояз. Не скажет бездна все, теперь мы квиты. Домой не пустит вслед ехидно щерясь, пока мой голос вдоль обрыва вывет и правит беззаконный свистопляс, неся бесстыдно небу эту ересь. А небо бездновато до основ, и бесновато мне от новояда. Гортань уже не различает слов, гортань уже ни в чем не виновата, когда язык идет из берегов и хлещет ухом, горлом, носом стих, и пустоту собой переполняет. А бездна все поймет и все простит, о чем она вот только вопрошает. Голодным белым псом глодаю кость зимы я, остовы городов, скелеты мостовых, пока клюют грачи, босые и немые, на сотни голосов рассыпавшийся стих. Ищи себя во мне, замерзший горожанин, в ристалище моем, среди дебелых птиц, вдали от теплокровных, душевных душных спален, писатель ты моих нехоженных страниц, губитель белизны, а я тебе бумага. Мне длится миг, простите, стерплю твои следы, снесу твои слова. Мне длится миг один, пиши во чье-то благо, и я затем уйду неслышно в никуда к другим голодным псам с замерзшими глазами, и буду им читать, и выть, и петь, и лгать. И ты захочешь сам обманываться с нами, и вечности скулить, и вечность охранять. Господь меня узрел, я на земле лежал, я зрел, во мне произрастало дерево. Трещали кроны, и лесной пожар сожрал меня уже оцепенелого. И было дымно, влажно и легко. Глотали облака мой дым мигреневый. И камедью слеза из тучных облаков янтарно оплывала на расселенных. Я желудь со столетней головой. Меня легко втоптать в ваш ад асфальтовый. Меня зудит, и будущая боль лудит его любовь с изнанки. Во мне неведомые птицы на ветвях, и души нерожденные оголдят, как замыслом его и было велено. Под вашими ногами я голыш, покуда вдруг какой-нибудь малыш во мне случайно не увидит дерево. Спасибо.